Снег под Москвой не прекращался уже 2 дня. Он окутал город белым безмолвием, отчего улицы казались пустынными, почти безжизненными. Однако на даче, где остановились Наталья и Сергей, жизнь ощущалась совсем не безжизненной. Огонь в очаге ярко горел, потрескивая и отбрасывая оранжевые отблески на деревянные стены. Наталья сидела у окна, легко проводя пальцами по инею на стекле, и смотрела на замерзший пейзаж. Но мысли ее были далеки от тихого снега. Сердце все еще билось от воспоминаний о том, что произошло прошлой ночью. Тайные мгновения, украдкой брошенные взгляды, тепло, которое она чувствовала, но которое ей не суждено было принадлежать. Сергей, сидя в другом конце комнаты со стаканом водки, внимательно наблюдал за ней. Его грубая внешность, та, что сложилась за годы тяжелого труда и бремени скрытых шрамов, начинала смягчаться при ее приближении. Он понимал, что чувствует опасность, но каждый раз, когда ее взгляд встречался с его, опасность казалась оправданной. «Ты снова молчишь», — прогремел голос Сергея. Наталья повернулась, выдавив легкую улыбку. «Просто думаю о нем», — спросил Сергей, наклонив голову. В его тоне слышались и любопытство, и тихая ревность. Наталья опустила глаза, сердце ее колотилось. Мне не следует на это отвечать. Но в ее молчании Сергей нашел истину, которую он уже подозревал. Снежная буря заперла их здесь вместе, но не только природа подтолкнула их к этой близости. Что-то более глубокое, темное и гораздо более опьяняющее тянуло их друг к другу. Ветер завывал на улице, дребезжа деревянными ставнями дачи. Наталья плотнее закуталась в шаль, хотя знала, что дрожит она не от холода. Сергей откинулся на спинку стула, не сводя с нее глаз. В его взгляде было что-то непостижимое, смесь тоски, разочарования и легкого чувства вины. «Ты жалеешь, что остался здесь?» Наконец спросил он тихим голосом. Губы Натальи приоткрылись, но слов не было. Жалела ли она об этом? Часть ее хотела сказать «да», сделать вид, что ничего не чувствовала последние ночи, что она все еще та верная жена, которая приезжала сюда со своим мужем Дмитрием. Но другая часть ее, та, что была живой и пылающей, прошептала «нет». «Я не знаю», — призналась она. Сергей медленно отпил водки, и отблески пламени отражались на краю стакана. «Я не хочу быть причиной твоих сожалений». Наталья посмотрела на него, по-настоящему посмотрела. Грубые черты его лица, сила рук, то, как он наполнял комнату. Он не был таким изысканным, как Дмитрий, он не был таким же нежным. Но он был настоящим, грубым и невероятно притягательным. Ее пальцы крепче сжали шаль. И все же, вот мы здесь. Челюсти Сергея напряглись. Долгое мгновение они оба не двигались, молчание натянулось между ними, словно слишком тугая нить. Затем Сергей медленно встал и пересек комнату, и каждый шаг эхом отдавался в груди Натальи. Подойдя к ней, он не прикоснулся. Он лишь встал достаточно близко, чтобы она почувствовала исходящее от него тепло. Настолько близко, что ее сердце забилось чаще. «Снег, возможно, запер нас в ловушке», — пробормотал Сергей. Его голос был почти рычащим. «Но что-то еще удерживает нас здесь». Наталья сглотнула, ее дыхание перехватило. Она прекрасно поняла, что он имел в виду. Наталья медленно поднялась со стула, одеяло соскользнуло с ее плеч и скопилось у ног. Обнаженные руки покалывало от прохладного воздуха, но она почти не замечала этого, она чувствовала лишь близость Сергея. «Тебе не следует говорить такие вещи», — прошептала она, хотя в ее голосе не было уверенности. Глаза Сергея потемнели. «Потому что они неправдивы. Или потому что они слишком правдивы». Ее грудь быстро поднималась и опускалась, словно тело уже ответило ему, а разум все еще боролся с отрицанием. Ей хотелось уйти, оставить дистанцию между ними, прежде чем сердце предаст ее. Но ноги словно приросли к полу, тело словно тянулось к нему невидимыми нитями. Между ними повисло долгое молчание, нарушаемое лишь потрескиванием огня. Сергей, наконец, поднял руку нерешительно, словно боясь, что она отпрянет.
Его пальцы заправили выбившуюся прядь ее волос за ухо. Наталья вздрогнула, на мгновение закрыв глаза. Каждый нерв в ее теле ожил, ощущая его прикосновение. «Сергей», — выдохнула она, и его имя дрожало на ее губах. Но чтобы она не собиралась сказать, ее слова были прерваны внезапным громким хлопком снаружи. Оба вздрогнули и обернулись на звук. Сергей прищурился. «Буря ветки швыряет. Проверю», и вот так мгновение прервалось. Наталья откинулась на спинку кресла, руки ее дрожали, а Сергей схватил пальто и шагнул в бушующую ночь. На улице Сергей сжался, чтобы устоять на ветру. Снег хлестал его по лицу, и он, потуже закутавшись в шарф. Он обошел дачу, высматривая источник шума. На углу дома он его нашел. Тяжелая ветка сломалась и упала на крышу. Он облегченно вдохнул. Ничего страшного. Но даже когда он закреплял ветку, его мысли снова вернулись к Наталье. То, как она смотрела на него, как участилось ее дыхание, когда он к ней прикоснулся, это сводило его с ума. Когда он наконец вернулся, отряхивая снег, Наталья все еще стояла у костра, глядя в пламя, словно ища ответы. «Это была всего лишь ветка», — сказал Сергей, снимая перчатки. Наталья посмотрела на него, ее глаза были затенены. «Я думала, что с тобой что-то случилось». Ее голос выдавал такую глубокую тревогу, которая удивила даже ее. Сердце Сергея сжалось. «Меня не так-то легко сломить», — сказал он, и его губы изогнулись в едва заметной улыбке. Но Наталья не улыбнулась в ответ. Она встала, подошла к нему и, не задумываясь, положила руку ему на грудь. Ее ладонь легла на пульсацию его сердца, ровного и сильного под слоями шерсти и мышц. Какое-то время она не двигалась. Он тоже, и тут, почти против своей воли, она подняла голову и устремила на него взгляд. У Сергея перехватило дыхание, когда Наталья подошла так близко, что он ощутил тепло ее тела. Ее рука, слегка дрожа, задержалась у него на груди, и он знал, что она чувствует учащенное биение его сердца. «Тебе не следует», — начал он хриплым голосом. Но Наталья прошептала: «Ничего не могу поделать». Огонь потрескивал, отбрасывая свет на ее лицо, высвечивая запечатленный там конфликт, желание, переплетенное с чувством вины, тоска со страхом. Сергей чувствовал внутри себя ту же борьбу. Он знал, что это опасно, знал, что это может все разрушить, и если они сдадутся. И все же каждая клеточка его существа кричала о сокращении расстояния между ними. Медленно, мучительно, Сергей поднял руку и положил ее на ее. Их пальцы переплелись, и Наталья тихонько ахнула от интимности этого жеста. «Скажи мне остановиться», — пробормотал Сергей. Губы Натальи приоткрылись. В ее глазах блестели невысказанные слова. Но вместо того, чтобы попросить его остановиться, она прошептала: «Не надо». И в этот момент хрупкая сдержанность между ними рухнула. Мгновение длилось долго, тяжелое и захватывающее дух. Сергей сжал ее руку, его прикосновение было теплым и властным, но дрожащим от тяжести решения, которое ни один из них не решался выразить словами. Огонь громко потрескивал в тишине, словно тоже был свидетелем их борьбы. Наталья резко вздохнула. Каждый дюйм ее тела жаждал его, но разум тащился позади, запутавшись в воспоминаниях о клятвах, о Дмитрии, о жизни, которую она выбрала. Но в этом заснеженном мире, изолированном, отрезанном, забытом, эти связи казались хрупкими, как иней на оконном стекле. Сергей резко отступил назад, отпустив ее руку, словно обжегся. Он отвернулся, его широкие плечи напряглись под шерстяным свитером. Он оперся обеими руками о каминную полку, глядя в пламя, словно оно могло сжечь бурю внутри него. «Не могу», — хрипло проговорил он, почти срывающимся голосом. «Наталья, если мы перейдем эту черту, пути назад не будет. Дмитрий тебе не просто муж, он мой друг, мой брат по крови». У Натальи сжалось горло. Она ожидала, что он скажет это, но резкость его слов все равно пронзила ей грудь. Она медленно, почти осторожно, сократила расстояние между ними, пока не встала прямо за ним. Ее пальцы нерешительно зависли над его рукой. А затем она легонько коснулась его. От этого легкого прикосновения их обоих пробрала дрожь. «Ты думаешь, я не понимаю всей тяжести этого?»
прошептала она. «Ты думаешь, я не боролась с собой каждую ночь с тех пор, как мы приехали сюда? Я пыталась скрыть эти чувства, Сергей. Я пыталась притвориться, что это просто буря, просто одиночество, просто изоляция». Ее голос дрогнул, признание повисло между ними. «Но это не так. Это ты». Сергей медленно повернулся, его лицо исказилось от муки. Их взгляды встретились, и в ее взгляде он увидел и огонь, и слезы. «Наталья». Он произнес ее имя, словно молитву, словно проклятие. Его рука снова поднялась, на этот раз обхватив ее щеку. Ее кожа была прохладной под его мозолистой ладонью, но она все же тянулась к его прикосновению, словно жаждала его. Мир снаружи был хаосом. Снег стучал по ставням, ветер завывал, словно волки, но внутри время замедлилось. Были только они вдвоем, их сердца бились в унисон с неизбежностью того, что они оба уже знали. «Скажи мне, что это безумие», — пробормотал Сергей, проводя большим пальцем по ее скуле. «Скажи мне, чтобы я тебя отпустил», но Наталья покачала головой, и слезы грозили вот-вот пролиться. «Я не могу». Потому что это будет ложью, ее честность сломила его. Последние остатки самообладания Сергея рухнули. С придушенным звуком он обнял ее, прижав к груди. Она ахнула, вцепившись пальцами в его свитер, словно боялась, что он исчезнет, если она отпустит его ручкой. Их губы еще не встретились, но лица оказались опасно близко, дыхание смешивалось, лбы прижимались друг к другу. Близость была настолько острой, что резала, а желание настолько неистовым, что ужаснуло обоих. «Ты не знаешь, что ты со мной делаешь», — прохрипел Сергей дрожащим голосом, как губы Натальи легко коснулись уголка его подбородка. «Кажется, да», — ее слова вызвали дрожь у него по спине. Он закрыл глаза, прижимая ее к себе крепче, словно буря снаружи каким-то образом вырвалась на свободу и теперь бушевала внутри него, как огонь ревел, ветер выл. Но в этот момент Сергей слышал только, как сердце Натальи билось в унисон с его собственным, и хотя поцелуй еще не состоялся, хотя клятва не была нарушена плотью, нечто неоспоримое уже произошло. Они выбрали друг друга, пусть даже и молча. Буря снаружи не утихала. Снег безжалостно и яростно бил в окна, а сама хижина стонала под порывами ветра. Казалось, мир за стенами исчез, оставив лишь это хрупкое убежище, где Наталья и Сергей боролись с чувствами, слишком сильными, чтобы их сдерживать. Наталья стояла в объятиях Сергея, прижавшись головой к его груди, и слушала учащенный стук его сердца. Каждая секунда тянулась целую вечность. Молчание между ними больше не было пустым, оно было наполнено тяжестью того, что только что было высказано без слов. Наконец Сергей ослабил хватку, словно опасаясь зайти слишком далеко. Его руки неохотно скользнули по ее рукам, пока не исчезли совсем. Он отвернулся от нее и направился к окну, где бледный свет тщетно пытался пробиться сквозь шторм. Его отражение смотрело на него, искаженное морозом. «Мы играем с огнем, Наталья», — сказал он тихим, почти хриплым голосом. «Если бы Дмитрий знал, что здесь происходит». Он замолчал, прижав руку к холодному стеклу. Наталья сглотнула, борясь с чувством вины, скручивающим ее изнутри. Она нерешительно шагнула вперед, плотнее закутавшись в шаль. «Ты говоришь так, будто он никогда не поймет. Дмитрий доверяет тебе. Он доверяет нам обоим. Он никогда не заподозрит», ее слова дрогнули. Стыд был неоспорим, но такова же была и тоска, глубоко укоренившаяся в ней. Сергей резко обернулся, его лицо выражало боль. «Вот именно это и делает все неправильно. Он считает меня своим братом. Как я мог предать его доверие?» Наталья вздрогнула, но ее подбородок вздернулся с тихим вызовом. «А что же я? Мне что, притворяться, что этих чувств не существует? Мне что, продолжать жить во лжи, Сергей?» Ее голос дрогнул, на глаза навернулись слезы. «Годами я играла роль послушной жены, идеального партнера. И все же, в этой буре, запертой здесь с тобой, я чувствую себя живой, как никогда прежде». Огонь яростно хлопнул, и в воздухе заплясали искры, словно вторя суматохе, царившей в комнате. Сергей затаил дыхание. Он подошел ближе,
его высокая фигура возвышалась над ней, хотя взгляд его стал мягче, наполненным болью. «Ты понимаешь, что говоришь, Наталья? Ты понимаешь, чего это может нам стоить?» Ее взгляд, не дрогнув, встретился с его взглядом. «Да. И я также знаю, чего мне будет стоить, если я уйду от тебя сегодня вечером». Эти слова поразили его, словно удар. Его решимость дрогнула, рушась под напором ее убежденности. Долгое время он молчал, его грудь вздымалась и опускалась, словно он пробежал несколько миль, затем, почти против своей воли, Сергей снова протянул руку, его пальцы коснулись края ее шали, медленно стягивая ее. Ткань соскользнула с ее плеч, беззвучно скапливаясь у ног. Наталья дрожала, хотя и не от холода, он искал ее взглядом, умоляя найти причину остановиться. Но все, что он увидел, это отраженный огонь. Расстояние между ними исчезло. Он снова обхватил ладонью ее лицо, большим пальцем коснулся дрожащих губ. И на этот раз, когда их губы встретились, это было не нерешительно или нерешительно, а яростно, всепоглощающе, отчаянно. Наталья прижалась к нему, запутавшись в его волосах, притягивая его ближе, словно пытаясь слиться с ним воедино. Годы невысказанного желания вырвались наружу в этом единственном поцелуе, излив всю тоску, разочарование, запретную потребность, копившуюся с начала бури. Комната закружилась. Огонь в камине замерцал, рисуя на стенах их переплетенные силуэты. Буря снаружи завыла громче, словно разъяренная расцвечивающаяся внутри страстью. Когда они, наконец, оторвались друг от друга, задыхаясь, Сергей прижался лбом к ее лбу, голос его дрогнул. «Это безумие, но я не могу остановиться». «Больше нет». Губы Натальи изогнулись в едва заметной, слезной улыбке. «Тогда не надо». Впервые Сергей позволил себе обнять ее без ограничений. Он прижал ее к себе, одной рукой обнимая за талию, другой зарывшись в ее волосы. И хотя никто из них не произнес этого вслух, оба знали правду, была перейдена черта, которую уже не стереть. Хижина, которая когда-то служила всего лишь убежищем от шторма, теперь стала свидетелем опасной тайны. Снаружи снег продолжал падать бесконечно, словно намереваясь погрузить мир в свою тишину. Но внутри Наталья и Сергей пробудили нечто более громкое, сильное и гораздо более опасное, чем любая зимняя буря. На следующее утро буря утихла, но внутри хижины напряжение было сильнее, чем когда-либо. Мир снаружи был погребен под толстым слоем снега, сверкая, словно бриллианты, под бледным зимним солнцем. Однако Наталье этот цвет не принес облегчения. Она сидела у огня, глядя на пламя, и все еще прокручивала в голове каждый момент прошедшей ночи. Ее губы горели от воспоминаний о поцелуе Сергея, тело все еще гудело от отголосков его прикосновений. И все же чувство вины грызло ее, словно острые зубы. Тишина между ними этим утром не была похожа на тишину бури, это была тишина двух людей, перешедших необратимую границу. Сергей возился с поленницей, избегая ее взгляда. Его движения были резкими, размеренными, словно, нарубив достаточно дров, он мог похоронить под ними свои эмоции. Но взгляд то и дело выдавал его, задерживаясь на ней на секунду дольше, чем следовало, прежде чем отвернуться. Наконец, Наталья не выдержала. «Ты даже не смотришь на меня?» Тихо спросила она дрожащим голосом. Он застыл, его топор глубоко вонзился в бревно. Медленно он поднял голову, наконец встретившись с ней взглядом. Его глаза были словно взволнованное море, темные и полные противоречий. «Если я посмотрю на тебя», — хрипло сказал он, — «я больше не смогу остановиться». У нее перехватило дыхание. «Ты жалеешь об этом?» Вопрос повис в воздухе, тяжелый и удушающий. Сергей выронил топор, проведя рукой по темным волосам. Он выглядел измученным, словно совсем не спал. «Сожаление?» С горечью повторил он. «Как я могу сожалеть о том, что казалось таким правильным?» Он расхаживал по каюте, сжав руки в кулаки. «Но, Наталья, речь идет не только о нас. Речь идет о Дмитрии. О верности. О предательстве». Его голос дрогнул,
и впервые Наталья увидела проблеск отчаяния в его глазах. Она поднялась со своего места, неуверенно, но решительно. Медленно она преодолела небольшое расстояние между ними и остановилась прямо перед ним. Ее рука, дрожа, поднялась и коснулась его груди. «А как же любовь, Сергей? Неужели мы должны похоронить ее из чувства долга? Неужели мы должны навсегда заставить наше сердце замолчать?» Его дыхание сбилось. Долгое мгновение он не двигался, не говорил. Затем, почти неохотно, он взял ее руку в свою и прижал к губам. Поцелуй был нежным, трепетным, так не похожим на отчаяние прошлой ночи. «Я больше не знаю, что правильно», — прошептал он ей в кожу. «Но я знаю одно — уйти от тебя кажется невозможным». Глаза Натальи наполнились слезами, а она дрожала всем телом, прижимаясь к нему еще крепче. На короткий, хрупкий миг внешний мир перестал существовать. Но затем тишину нарушил какой-то звук. Стук. Стук. Дверь каюты задрожала под тяжестью кулака. Наталья и Сергей замерли, широко раскрыв глаза от удивления. Последовавший за этим голос нельзя было спутать ни с чем. «Наталья! Сергей! Ты внутри?» Это был Дмитрий. Сердце Натальи замерло. Сергей побледнел, стиснув зубы, когда реальность их положения обрушилась на него. Не говоря ни слова, он отстранился от нее, его движения были порывистыми. Он схватил шаль со стула и накинул ее ей на плечи, прикрывая дрожащее тело. В его глазах горело безмолвное предостережение, ни слова. Стук повторился, на этот раз громче. «Откройте дверь». Путь был ужасен, но я наконец-то добрался. Здесь так холодно. Сергей сделал глубокий вдох, затем подошел к двери и на мгновение сжал ручку, прежде чем открыть ее. Когда Дмитрий вошел, отряхивая холодную одежду, в комнату закружился снег. Щеки его покраснели от ветра, он широко улыбнулся, оглядываясь по сторонам. «Ах, наконец-то тепло!» «Наталья, ты, должно быть, испугалась, оказавшись в этой буре. Слава Богу, Сергей был рядом и защитил тебя». Наталья с трудом сглотнула, выдавив улыбку, которая так и не коснулась ее глаз. «Да, я была благодарна». Голос ее был тонким, надломленным, но Дмитрий, всегда доверчивый, ничего не заметил, только Сергей коротко кивнул, выражение его лица было непроницаемым. «Ничего особенного. Просто делал то, что сделал бы любой». Но когда Дмитрий подошел погреть руки к огню, взгляды Сергея и Натальи встретились через всю комнату. На долю секунды тайна, которой они теперь делились, вспыхнула между ними, горячая и опасная. И хотя Дмитрий стоял всего в нескольких шагах от нее, ничего не замечая, Наталья знала правду. Шторм снаружи, возможно, и закончился, но буря внутри хижины только началась, огонь тихо потрескивал, отбрасывая длинные тени, плясавшие по деревянным стенам хижины. Дмитрий потер руки, выдохнув облачко морозного пара, и сосредоточил все внимание на тепле пламени. Казалось, он совершенно не замечал напряжения, гудевшего, словно натянутая проволока, между Сергеем и Натальей. Сердце Натальи забилось чаще. Губы все еще покалывало от воспоминаний о поцелуе Сергея, украденном несколько часов назад, поцелуе, который нес в себе больше опасности, чем буря снаружи. Она заставила себя отвести взгляд, но когда ее взгляд вернулся, Сергей уже смотрел на нее. Его взгляд был пристальным, настойчивым и слишком интимным. На мгновение она испугалась, что Дмитрий почувствует это невидимый поток между ней и Сергеем, густой, как дым, в воздухе. Но Дмитрий лишь наклонился ближе к огню, вздохнув. «Еще одна ночь в этой проклятой буре», — пробормотал Дмитрий, потирая висок. «Интересно, помнит ли вообще Москва, что мы живы?» Наталья выдавила из себя короткий смешок, но он получился хриплым. «Конечно, говорят», — тихо сказала она. «Скоро пришлют весточку». «Им это необходимо», — Сергей промолчал. Вместо этого он встал со стула и подошел к окну. Его высокая фигура вырисовывалась на фоне бледного сияния снега за окном. Он надавил костяшками пальцев на матовое стекло, вглядываясь в него, словно сама буря могла дать ему ответ. Когда он заговорил, его голос был тихим. «Иногда бури открывают больше, чем скрывают»,
у Натальи перехватило дыхание. Она знала, что двойной смысл не ускользнул от нее, даже если Дмитрий и отмахнулся от него, посчитав одним из загадочных размышлений Сергея, Дмитрий потянулся, зевнул и снова сел. «Эх вы, поэты, со своими загадками», — сказал он, покачав головой с улыбкой. «Я предпочитаю, чтобы буря была просто снегом и ветром». «Просто», — Сергей не ответил. Вместо этого он снова скользнул взглядом по Наталье, удерживая ее на месте до тех пор, пока ей не пришлось опустить взгляд, ее щеки горели, шторм снаружи утих, но внутри дома только начинала разгораться новая буря, которую Дмитрий не замечал. И в глубине души Наталья понимала, что слепота не может длиться вечно, ночь тяжестью опустилась на хижину, прижимая свою тишину к стенам. Снаружи буря утихла, но бесконечный снегопад не давал возможности сбежать. Внутри же сияние огня окрасило все в оттенки золота и тени. Дмитрий вскоре задремал, его тело обмякло в кресле от усталости. «Разбуди меня, если буря утихнет», — пробормотал он, уже закрывая глаза. Через несколько минут его тихое, ровное дыхание наполнило каюту. Наталья замерла. Воздух сгустился. Впервые с тех пор, как Сергей поцеловал ее, они остались по-настоящему одни. Сергей медленно отвернулся от окна, неторопливо шагая по скрипучим половицам. Он не отрывал от нее взгляда. Сердце Натальи колотилось о ребра, каждый удар был громче потрескивания огня. «Ты не можешь так на меня смотреть», — прошептала она дрожащим голосом. Сергей остановился прямо перед ней, так близко, что жар огня, казалось, смешался с теплом его тела. «И все же ты оглядываешься», — пробормотал он. Наталья с трудом сглотнула. Ей хотелось отрицать это, оттолкнуть его, напомнить себе о мужчине, мирно похрапывающем всего в нескольких метрах от нее. Но ее решимость растаяла под пристальным взглядом Сергея. Ее руки дрогнули на коленях. Если Дмитрий проснется, он этого не сделает. Тон Сергея был тихим, обнадеживающим, но в то же время опасным. Каюта казалась меньше, воздух накалился, расстояние между ними стало невыносимым. Сергей опустился на колени, его лицо оказалось на одном уровне с ее, его рука слегка коснулась ее руки. Она вздрогнула от прикосновения не от страха, а от электрического разряда, пробежавшего по ее венам. У Натальи перехватило дыхание. «Это безумие, безумие», — повторил Сергей, и его губы изогнулись в легкой улыбке, но не ложь, ее тело подалось вперед, прежде чем разум успел это остановить. Отблески пламени мерцали на ее раскрасневшемся лице, на его остром подбородке. Их дыхания смешивались в узком пространстве, разделявшем их, и как раз когда Наталья думала, что сдастся, когда притяжение между ними стало непреодолимым, Дмитрий пошевелился, они оба замерли, сердца их колотились, Дмитрий пробормотал что-то бессвязное и поерзал на стуле, прежде чем снова погрузиться в глубокий сон. Наступила гробовая тишина. Наталья резко отстранилась, чувствуя, как внутри нее боролись вина и желание. Сергей стоял, стиснув зубы, и отступил на несколько шагов к окну, но взгляды, которыми они обменялись, сказали то, чего не смогли бы сказать слова. Это было только начало. В хижине воцарился хрупкий ритм, ровное дыхание Дмитрия, потрескивание огня, тихий свист ветра снаружи. Но в груди Натальи все было неровно. Сердце бешено колотилось, мысли путались. Каждый нерв казался живым, каждый звук слишком громким, каждая тень слишком резкой. Она сидела на скамейке, не отрывая взгляда от пламени, словно оно могло сжечь чувство вины, сжимавшее ее живот. Воспоминания о близости Сергея сохранились на ее коже, его близость, жар его дыхания, легкий аромат дыма и сосны, исходившие от него. Казалось, в воздухе все еще звенело эхо прикосновения, на которое он едва осмелился. В другом конце комнаты у окна стоял Сергей, его широкие плечи были напряжены под шерстяным свитером. Он не шевелился, не поворачивался. Но Наталья чувствовала, как он наблюдает за ней сквозь отражение в стекле. «Перестань на меня смотреть», — прошептала она едва слышным голосом. «Я не такой», — ответил он, хотя ложь дрожала в воздухе между ними. Кулаки Натальи сжались на коленях. «Думаешь, это просто?» «Что можно просто захотеть чего-то и взять это?» «Дмитрий тебе доверяет». Ее голос дрогнул, когда она произнесла имя мужа. «Он доверяет мне». Сергей наконец повернулся, устремив на нее свой темный взгляд. В нем не было ни высокомерия, ни легкомысленного желания.
В его взгляде горела грубая, опасная честность. «Я знаю, чего хочу», — тихо сказал он, и каждое слово было весомым. «И думаю, ты тоже», — у нее перехватило дыхание, и на мгновение комната словно накренилась. Наталья яростно замотала головой, словно пытаясь освободиться от его чар. «Нет», — резко сказала она, хотя голос выдал ее. «Все закончится здесь. Что бы это безумие не было, оно закончится сейчас», но тело подвело ее. Пальцы дрожали, грудь поднималась и опускалась слишком быстро, а глаза, несмотря на все усилия воли, снова встретились с его взглядом. Тишина навалилась все гуще и плотнее. Затем Дмитрий заерзал на стуле, тихо застонав. Оба вздрогнули, на лицах промелькнуло чувство вины. Наталья вскочила на ноги, вцепившись в край стола, словно пытаясь удержаться на ногах. «Иди», — прошипела она себе под нос, ее взгляд метнулся к двери. Сергей стиснул зубы. «В бурю». «Куда угодно», — прошептала она, и в ее голосе прозвучало отчаяние. «Я не могу, не рядом с тобой». Он долго не двигался. Огонь вспыхнул, вызвав сноп искр в дымоходе, и тени заплясали по стенам. Рука Сергея сжалась, словно он боролся с желанием снова прижаться к ней. Наконец, резко вздохнув, он повернулся и направился к маленькой койке, стоявшей в дальнем углу каюты. Он лег спиной к ней, напряг плечи, изогнувшись, словно хищник, застывший в неподвижности. Наталья осталась у стола, вцепившись в него, словно он мог удержать ее на ногах. Ее грудь ныла от противоречивых истин, клятвы, данной мужу, любви, которую она должна была испытывать, и огня, разгоревшегося от прикосновения другого мужчины. Сон не приходил. Часы тянулись бесконечно, наполненные тихим храпом Дмитрия, тихим молчанием Сергея и беспокойными мыслями Натальи, и где-то глубоко внутри, под слоями вины и страха, расцвело опасное осознание. Она хотела, чтобы буря длилась вечно. Ведь как только снег растает, исчезнет и ее оправдание, по которому она оставалась в ловушке с Сергеем. Ночь тянулась, тяжелая и удушливая. Снаружи буря стихла до еле слышного шепота, снег продолжал падать, но уже слабее, словно сама природа затаила дыхание. Внутри хижины напряжение было невыносимым. Наталья сидела на краю скамьи, обхватив себя руками. Время от времени она осмеливалась взглянуть на койку, где лежал Сергей. Он стоял к ней спиной, плечи напряжены, тело неподвижно, но она чувствовала, как внутри него бушует буря, отражающая ее собственную. Дмитрий поерзал на стуле, тихонько постановая во сне. Его лицо, смягченное сном, выглядело почти мальчишеским, невинным. Эта невинность еще глубже вонзила нож вины в грудь Натальи. Мысли путались, как я вообще могу так думать? Как я могу предать его здесь, под одной крышей? И все же, под стыдом, сердце колотилось в опасном ритме. Каждый раз, закрывая глаза, она видела лицо Сергея, представляла, как его рука касается ее руки, представляла, как голос Сергея шепчет ее имя в темноте. Огонь медленно мерцал, длинные тени тянулись по деревянным стенам. Она тихо встала, стараясь не разбудить мужа, и подбросила в огонь еще одно полено. Внезапный свет вновь осветил хижину, резко высветив фигуру Сергея. Его голос напугал ее. «Тебе нужно поспать», — пробормотал он, не поворачиваясь, у нее перехватило дыхание. «Тебе тоже стоит поступить так же». На мгновение воцарилась тишина. Затем он перевернулся на спину, и его взгляд сквозь тусклый свет костра встретился с ее взглядом. Они смотрели друг на друга через небольшое пространство, и невысказанные слова между ними были громче любой бури. Губы Натальи приоткрылись, но звука не было. Сердце колотилось. Она знала, что должна отвернуться, вернуться к мужу, закрыть глаза и спрятать чувства, терзавшие ее грудь. Но ноги подвели ее медленно, шаг за шагом, пока она не оказалась у кровати. Взгляд Сергея не дрогнул. «Наталья», — прошептал он, и ее имя было одновременно и мольбой, и предостережением, и признанием. Она дрожала, хотя в каюте было тепло. Ее пальцы зависли рядом с ним, не касаясь, дрожа от сдержанности. «Мы не можем», — выдохнула она, и голос ее дрогнул.
И если мы это сделаем, все разрушится. Его рука поднялась, остановившись совсем рядом с ее рукой, на самом ничтожном расстоянии. Воздух потрескивал от напряжения, плотного и невыносимого. «Так и было», — сказал он низким, хриплым от волнения голосом, у нее сжалось горло. На один болезненный удар сердца ей показалось, что внешний мир перестал существовать. Только огонь, только они вдвоем, только влечение, грозящее поглотить их, а потом раздался резкий стук в дверь каюты. Наталья отпрянула, сердце подскочило к горлу. Дмитрий зашевелился, моргая, его лицо затуманилось от смятения. Сергей резко сел, напрягшись и прищурившись, глядя на дверь. Стук раздался снова, на этот раз громче, эхом разносясь по крошечной каюте. У Натальи бешено забилось сердце. Никому не следовало там находиться. Шторм, снег, никому не следовало выходить в такой час, в такую погоду. Тишину нарушил голос Дмитрия, сонно настороженный. Кто это может быть? Сергей уже вскочил на ноги и осторожно направился к двери. Он на мгновение оглянулся на Наталью, его взгляд был острым, покровительственным, почти диким. Наталья застыла, ее грудь тяжело вздымалась, а она разрывалась между страхом перед неизвестностью снаружи и опасной бурей, все еще бушевавшей внутри нее. Стук раздался еще раз, медленный и неторопливый. Те, кто стоял снаружи, не были потеряны. Они не были в отчаянии. Они хотели быть там, и когда рука Сергея потянулась к щеколде, Наталья с леденящей душу уверенностью поняла одно: что бы ни ждало ее за этой дверью, это изменит все.